Добрый день. Ведем нашу съемку Московской области, Клинского района, что находится рядом с Тверской областью. Вот она у меня где-то за спиной, там в километре начинается. И хочу вас познакомить с сегодняшним домиком. Домик небольшой, но очень уютный и приспособлен для круглогодичного проживания. Земля 12 соток, пока не огорожена. Ну, давайте посмотрим. Вот он, наш дом. Вот он, поселок. Поселок Головково относится к самой деревне и имеет статус земли населенных пунктов. Поэтому здесь при постройке жилого дома возможна прописка. Посмотрим наш дом. Вот эти дороги здесь все асфальтная крошка, щебенка, сделаны основательно. Так что едет любой транспорт, логично они очищаются. Так, наш дом выглядит вблизи. Давайте сразу пройдемте вокруг. Здесь у нас вход. Дом у нас стоит на сваях, что сейчас очень модно и правильно. Присутствует колодец на участке, откуда мы берем воду. Сам участок у нас заканчивается вот теми соснами и березкой. Вот сосны, березка, там вот у нас столбик стоит. И с этой стороны вот тем летнем туалете посажены деревья, соседи живут. Постоянно мы обошли участок. Участок прямой, правильной формы. Проходим в дом. Металлическая дверь. Сразу скажу, что дом строили для себя, не для продажи. Использованы качественные материалы. Кое-где здесь требуется, конечно, доделка. Особенно вот в прихожей не до конца. Вот смотрите, дверь с этой стороны уже какая у нас симпатичная. Она даже пленочкой закрыта, новая. Ящик. Прихожая. Вот такая мансардная часть. Подсобные части. Это мы пока еще не прошли в жилое помещение. Вот. Вот у нас коридор. Пристройка мансардная. Окна, стеклопакеты. Вот так у нас из окна выглядит наш участок. Колодец. Посмотрим жилую часть. Проходим. Попадаем в санузел. Полный комплект, как вы видите. Душевая кабина. Горячая холодная вода. Туалет. Попадаем в спальню. Уютная спальня. Такие легкие постельные тона. Под дерево. Радует глаз.
Дальше у нас жилая комната, гостиная. Гостиной у нас находится камин. Симпатичный камин. Сделан на загляденье. Он у нас работающий. Давайте окинем взгляд на нашу большую гостиную. Такая у нас гостиная. На улице светло. Небольшой и уютный домик. Небольшой — это не недостаток этого дома. Просто он такой уютный. Для небольшой семьи вполне удачный вариант маломерной квартиры. Не забывайте, что есть еще второй этаж. Сейчас мы пойдем посмотрим. Здесь у нас временная лестница на второй этаж. Забираемся по ней на второй. Что мы видим? Здесь у нас огромная вторая комната. Большая комната, которая занимает весь этаж. Такой лофт. Опять же видим участок вокруг. Вон там у нас, видите, речка какая-то, ручей. Там у нас железная дорога, которая на Конаково, и конец Московской области. Начинается Тверская. Кстати, о железных дорогах. Очень удобная транспортная доступность. С одной стороны поселок Спас-Заулок. Здесь его даже отсюда видно. Там он вдалеке находится. Где есть станция Решетникова, Октябрьской железной дороги, где можно за 1,5 часа доехать до Москвы на электричке. Также ходят до Клина автобусы. А с этой стороны у нас, не помню, как платформа называется, но да, платформа путепроводная, вот мне подсказывают. Здесь можно сесть тоже на электричку и уехать либо в Конаково, либо опять же в Москву. То есть в пешей доступности буквально у нас 2 платформы. Платформа и станция. Ну, на этом наша экскурсия заканчивается. С вами был Алексей Галкин. Добро пожаловать в агентство недвижимости АНБ. Всем удачи. До свидания.